Всем привет, на связи Ками. Я услышала ваше желание и поэтому выпускаю видео по Король и Шут. А еще вы можете подписаться на мой телеграм-канал, ссылка в описании под видео. Всем удачи! Блуждают тени возле дома разных сказочных людей. Что же делать у нас с монетой? Вечера ее делить отдадим покойнику. Рубит мясо, режет жилы, мелет кость. Вот такая вот производительность. Тот ужасный крик звучал в ушах моих, но я что-то все уезжал. Зловещая луна в мои муки влюблена, а добра в души покой, что ты делаешь со мной? Танец злобного гения на страницах произведения. Это игра без сомнения. И зеленая кровь оживляет ее, только сердце стучит, уже не мое. Нынче все лепреконы, а также сатиры, люди, волки, медведи и даже вампиры признают мою власть. Они в этом правы.